О, рэп йоу батл новый? Господа, добрейший вечерочек. Юр, смотри, что могу. В чате одни сет, давай посмотрим, сколько сетов в данный момент онлайн. Сет. Я бы не сказал, что много. Обычно их больше в два раза, наверное. Если вы еще не поняли, это рэп йоу батл на VS Rap. Сегодня попоем рэпака Шума. До утра поточишь? Да нет, я посмотрю, ну сколько мне хватит, столько и пропоточу. Выход рэп йоу батла стал на... Вот у них всегда вот эти вступления, я их всегда считаю за рекламу. Не знаю, реклама или это, но я их всегда скипаю, блять. Наверное, конечно, реклама, она очень долгая. Понимаете, о чем я, ю? Ну, Букер легенда. Олег Шума! Захар, не знаю, как проголосую. Мартин, ты мне или нет? Я здоровался уже. Литыч, приветики. Здорово, пацан. Я сказал это дважды. Никогда так близко не стоял к Юрию Хованскому, волнуюсь. Наш второй участник, любитель ракет, сладких конфет, гладких голов, приятных детей, Эрик Нейтрон. А кто такой Эрик Нейтрон? Он или второй? Девятка, что спамишь? Итак, как говорил мой дед, пока Дэн Шмальц держит мое пиво, в России еще действует крепостное право. Первый раунд, Эрик Нейтрон! Газ, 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 газ! Въеби ему! Эй, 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 Юлик, шмоки, лавки, Юлик, шмоки, лавки, газ, газ! Кузьма не оценил. Газ, газ, Эрик Нейтрон, у, у, эй, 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 у! Смотрите, как он смотрит на меня, пуская жадно свои слюни. Юлик, это бита, будто маршал против Стэна. Обожаешь мои треки, группе Юлик. Еле сдерживаешь трепет, когда слышишь королевский мой голос. Юлик, и твой пенис поднимается внезапно, да, будто пенсионный возраст. Юлик, ты такой тупой, когда услышал что-то гомосапиен. Сказал я, не из этих, Юлик. Даже котята ты не затихаешь, хуйня. Реагируешь, да дай ты посмотреть, блин. Про гомосапиенс вообще тупорылейшая шутка, заезженная, не знаю, лет 20 ее слышу. Юлик, и во время секса твоя тёлка думает, где эрекция, прости, родная. Нужны просмотры, понял. Нужны мне деньги, пилю реакцию. Вот я беру его пенис, супруги, кладу себе в сладенький. Ты кажешь, с наступающим, бро. Сосу его долго, страстно и нежно, но капает пиво на лоб. Я поднимаю глаза, он доедает шавуху и тут же бросает намек. Пойдем, дорогая, нам нужно снимать обзор на сердца за любовь. Перл-Харбор, я камикадзе, ты ревайвал эмо, я камикадзе, ты Кремль-Бот, я камикадзе, я перебал. А чё за морф? Это морфия? Нет, Владик? Я знаю падения, знаю взлеты, я знаю копейки и большие банкноты. То, что делаешь ты, уже испытывал я. Для меня твоя жизнь как день сурка. Кстати, как и твой новый клип. А чё за хуйня? Откуда? Делаешь ты, уже испытывал я. Для меня твоя жизнь как день сурка. Кстати, это на постпродакшене сделали? Как и твой новый клип. Если рэп Дагестан, ты Егор Крид, атакуют твои... Сет Пенни Ройл, you're welcome. Идёт на буду стоматит, я фантом по сапире и левый полкрит. Кап, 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 это капли фанты в твой дом. И теперь ты стал такой футуристичный, тебя отымел Нейтрон. Газ! Мы не то, что перенеслись в будущее, но я почувствовал этот футуристичный холодок Шума! Ну-ка, Юлий, покажи этому стакану. Интересно, фанты, что Юлик захуярит. Голодная САС! Давай! Я Гай, Юлий, ты гей или гей? Сука, блядь, он тебя уничтожит, сожрет! Эрик, что с тобой не так? Даже бог будет звучать хуёво на таких битах. Это говно, это факт. Ты не можешь делать стиль, а я валю так
жирно, что это нельзя слушать после шести. Эрик так усиленно скрывает. Он очень плохо читает, я думаю, текст будет неплохой, но он очень плохо читает. Бывает свое имя, я сейчас не про Лиге, я про имя, что по ксиве, кто из пацанов не знал. Он по паспорту Женя Куган, звали Пеня так же, то я то, чтобы это скрывал. Ты говоришь, что ты звучишь как футурист, никто не понял, кто такой футуризм. Тебя обоссал бы Хокинг. Женя не блогер, он живет в лесу, ебет лесу. Он не ебанутый, он лес, и он знает суть. На твоих бедах первый раз я рву тебе пасть, глядя на тебя, Ларин не картавит, слове мразь. Воу, парочка хорош. Катарсис, добро пожаловать в комьюнити. Йоу, welcome. Не знаю, парень, девчонка, но в любом случае мы тебе всегда здесь рады. Спасибо. Необузная сапка. Вау, блять, какой год на дворе, да? Типа, что происходит? Еще 18-й не закончился. Он не тронет мою маму, он любит трогать детей. Ёпта! Ой, Цетрыч, ух, зарешал, братик, с наступающим. Мне нравится, что Венти подарили, которая заходит на Новый год, блять, раз в год. Цетрыч, брат, ну спасибо огромное. Добрый Дедушка Мороз, борода из ваты, подари на Новый год сапку на роман. Мистезис, спасибо огромное. К сожалению, вот в этой раздаче тебе не повезло. С наступающим. Райзен, с наступающим. Спасибо огромное. Число 27 выглядит некрасиво, нормально выглядит. Ой, Санч, я таких подробностей не знаю, что-то. Maybe ты, я с наступающим. О, нихрена себе, Аленушка, прикольно. И Цетрич, все, прошло, спасибо огромное, брат, спасибо за поддержку. Давно хотел спросить, помню, у нас тут был челик с ником Лена из ЕС, который только сабался и никогда не писал. Он все еще с нами? Нет, но с нами все еще Берни. А у меня мышка отказала. Чего? Странно. Берни, блядь, реально в душе, нахуй. Вот надо, кстати, тоже написать, чтобы Берни дали эту пермосапку. Чтобы он бабки не тратил. А то он, типа, тратит бабки, а даже в чат не пишет. Тебе придется сидеть. Нет, Катюш, не стоит. Уже это в прошлом. Дожить до 30 с дефицитом внимания, будто ты озон, отдаешь свой... Он сейчас смотрит. Берни, с днем рождения, родной. Ой, блядь, с Новым годом. Ебать, глупо сказал. Чисто слезами, креативный, да, ты креативный долбоеб. Один мой панч, и ты промок, сожру тебя. Просто чаще с днем рождения поздравляешь, как на автомате сказал, блядь. А вдруг у него день рождения еще сегодня? Ебать, ему приятно будет, что я знаю. Я написал по поводу пермасаба для Колдера, до сих пор никто ничего не ответил, блядь. О, ребят, а кому-то нужен ключ на Атлас? Мне подарили еще один. Максимка, с Новым годом. Да, давайте я в чат сейчас тогда скину. Открывайте стимы, ребят. Открывайте, ой, блядь, в чат дискорда, ребят. Открывайте дискорд, нахуй. Открывайте дискорд. Открывайте дискорд. Через минуту будет там ключик. Если кто-то не в дискорде еще, вот. Помимо этого, можно еще в дискорде общаться с людьми, спрашивать какие-то вопросы, общаться со стримерами. Допустим, со мной. Сейчас, ребят, все законнектится. Ебать, забайтил. В чат дискорда скину. Ключ. Открывайте вот эту страницу, где вводить надо. Кто первый?
Кто-то даст отчет. Боди, дашь отчет? У тебя-то есть ключ, ты не активируешь. Дашь отчет в чате мне потом, когда я скажу в Дискорде. С 10 до 1. После 1, я, когда увижу 1, сразу отсылаю. Ого! Бодя, красавчик! Всем девчонкам передарил сапки! Гейлорд! Наш бодянчик! Бодь, спасибо огромное, брат. Ксюх, добро пожаловать. Все, сапки пошли. Сет Фиксер, спасибо огромное, брат. You are welcome to the community. Спасибо большое. Я тебя пруф не буду. Ребят, все, Дискорд. Дискорд, Бодь, ты готов дать отчет с 10 до 1? После этого я отсылаю ключ. Бодь, в смысле, я в Дискорде сейчас буду разыгрывать ключ на Атлас. У тебя Атлас есть. Ты должен просто написать 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И я отошлю ключ. Ты готов? Пошло. Хэппи драма, Ник. 10. 9. 8. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1. Там кто-то написал: Рома Петух, маме привет. Это знаете, как будто в Горене, блять, будто в Горене, короче, стартуется катка, и там 5 секунд, когда ты можешь любую хуйню написать, тебя уже не кикнут. Кто активировал? А, уже есть утвержден. А кто активировал? Доклак активировал. Сап, сап. Это потому что он сап. Сабы все быстрые, реальные. Да-да-да, Кросс. Слов душевных, мыслей трезвых, ярких, как гирлянда дней. Нервов крепких, сил железных, чувств пьянящих, как портвейн. Блядь, Жень. Какую ж ты хуйню загуглил? Спасибо, брат. С наступающим тебя. Ну, мы с Женей тут будем вместе слушать взрывы Девяткина. Тут будет пиздец, я вас уверяю, нахуй. Это чисто Девяткина. Женька, спасибо огромное, брат. С наступающим, там, Лиску тоже привет. Когда офнишь, не знаю. Друг, братик, с наступившим тебя, спасибо огромное. Томас, тебе тоже это, спасибо. Куча детей, деду скоро умирать, но он не хочет взрослеть, по твоему злу не качается. Лифчик, привет, милаха. Лифчик, здравствуй. Гринч ловит, заловит.